Друзья, недавно наткнулась на стихотворение Ивана Бунина «Детство». Вот послушайте. Чем жарче день, тем сладостней в бору, дышать сухим смолистым ароматом, и весело мне было поутру бродить по этим солнечным палатам. Повсюду блеск, повсюду яркий свет, песок, как шелк, прильнул к сосне корявой, и чувствую, мне только 10 лет, но ствол гигант высокий, величавый. Кора груба, морщиниста, красна, и так тепла, так солнцем вся прогрета. И кажется, что пахнет не сосна, а зной и сухость солнечного света. Друзья, цените детство, пока молодые.